Холодильник перестал морозить основную камеру. Значит, причина: выломана привод крыльчатки, заслонки, закрывающий поток воздуха. Вот таким вот образом решили проблему. Убрали сервомотор, вообще убрали. Вот наша заслоночка приводится в движение вот таким вот образом. Мы потом тут просто пометочку сделаем. И вот, пожалуйста, открыли, закрыли, регулируем температуру в холодильнике. Вот таким вот образом. Выставил, сколько тебе надо. И холодильник сам в морозилке температуру регулирует, а в холодильнике уже путем вот этой заслоночки. Класс, крутяк, крутяк.